слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Находить восток и юг, рисовать квадрат и круг. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. И не путать никогда острова и города. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Про глаголы, про тире и про дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, детство дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, детство дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Здравствуйте, меня зовут Гадик. Я учусь в 9 классе. Учусь на компьютере с 8 класса. Хорошо. Скажи, пожалуйста, а у тебя был компьютер до того, как ты начал заниматься дистанционно? Нет. Нет. Ты не умел ничего делать на компьютере? Нет. Нет. А сейчас что умеешь? Ну, включать, печатать, Так. заходить на уроки, учиться. Интернетом пользуешься? Да. Да. То есть на Яндекс заходить, на сайты, все можешь сам? Да. А кто тебе помогал изучать компьютер? Сестра. Сестра. Хорошо. Скажи, пожалуйста, а как тебе больше нравится заниматься? На компьютере или вот как раньше? Компьютер. На компьютере. А что конкретно тебе нравится на компьютере? Так, история, биология, физика, например. Ну, все. Скажи, пожалуйста, а какие уроки вот сложно все-таки на компьютере? Русский, ну и математика. Ну, наверное, удобнее, чтобы и на компьютере, и с учителем, да, по очереди? Да. Да? Потому что русский, математика, конечно, все время на компьютере это сложно. Да. Так, хорошо. Скажи, а вот какие курсы ты используешь для изучения? Так. Курсы математики, русского языка. Ну вот на домашней школе и в айс-классе, да? Да. Ага, хорошо. Ну вот давай мы сейчас покажем, как ты работаешь в домашней школе, ну, например, на курсе физики, да? Давай, разворачивайся к компьютеру, открой нам страничку, и мы посмотрим. Вот. Вот так. Так, это что у нас там? Тема какая?
или явление электромагнитной индукции. Угу. Так. Открываем лекцию. Что здесь можно сделать? Так. Несколько изменим опыт. Угу. Оставим неподвижным магнит и будем перемещать катушку. В Угу. результате обнаружим, что во время движения катушки относительно магнитов цепи опять и появляется ток. Угу. Ну, давай сделай опыт, посмотрим, как действует. Вот. Угу. И обратно. Он идет от -5 к 0, потом от 0 к +5 Угу. и обратно. Угу. Хорошо, молодец. Ну, закрывай курс. Еще я использую компьютер, чтобы найти интересную информацию, например, о своей стране, родине, Армении. Вот так я читаю, интересуюсь, картинки смотрю. Угу. И фильмы еще, наверное, И смотришь, фильмы, да, да. какие-то учебные? Да.